Всем здравствуйте! Сегодня хочу поговорить с вами о препарате от кашля, таком как Бутамират, противокашлевом препарате Бутамират. Он входит в состав Омнитуса и Синекода. Товарищи, хватит принимать их бездумно. Во-первых, кашель – это не болезнь, это симптом заболевания. Кашель вызывают либо вирусы, либо бактерии, в основном вирусы, так же как и насморк. Поэтому нам надо лечить основное заболевание, а кашель и насморк облегчать. Кашель надо превратить из непродуктивного в продуктивный. Для этого в помещении, где вы находитесь, должно быть влажно, прохладно и влажно. Сами вы можете тепленько одеться, носочки шерстяные, кофточку, но в комнате должно быть прохладно, 18-20 градусов на уровне груди и влажно. Обильное питье обязательно. Чтобы кашель превратился в продуктивный, надо образоваться мокроте. Мокроте из чего образовываться, если у вас в комнате сухо и вы нифига не пьете? Из чего он образуется, мокрота? Обильное питье, проветривание помещения, да? Но сегодня мы поговорим не об этом, а вот именно о препаратах Бутамирата. Бутамират – это противокашлевой препарат центрального действия. Он действует на кашлевой центр в головном мозге. Он его отключает. 8 часов, кстати, действует, отключает кашлевой центр. Когда вы его приняли, вы перестаете кашлять. У вас мокрота есть в легких. Кашлевой рефлекс вы погасили. Мокрота скапливается. И что получается? Пневмония. Бутамираты, вот все эти синекоды, омнитус назначают при сухом, изнуряющем кашле, при коклюше. Девочки, а помним, что такое коклюш? Коклюшем болеют в основном дети до 2 лет. Редко болеют, но и болеют взрослые, там, не знаю, 1 на миллион. Сейчас его вакцинируют от коклюша. И он бывает, не знаю, у 1 из миллиона. Там идет изнуряющий кашель такой силы, что даже ребра ломаются от такого кашля. Потом Бутамират назначают при бронхоскопиях. Через нос, да, бронхи смотрят бронхоскопом. В послеоперационном периоде, когда нужно операцию, а у человека кашель, он действует 8 часов. Допустим, такие случаи. Курильщику, который постоянно кашляет, назначили операцию. Ему надо это время как-то не прокашлять. Вот тогда, пожалуйста, принимайте синекот, и 8 часов спокойно вы не кашляете. Либо бывает такой прям изнуряющий кашель. У вас дома сухо, вы нифига не пьете воды. И вас забивает изнуряющий кашель до рвоты. Вы начинаете кашлять и без остановки. Примите омнитус. Примите тогда омнитус. Однократно, как говорится. Но пытайтесь всеми способами помещение проветрить, увлажнить, выпить воды, сделать дыхательную гимнастику, массаж грудной клетки, выпить муколитики, АЦЦ. Когда мокрота образуется, тогда уже можно присоединить и отхаркивающие средства, такие как травяные все сиропы, они отхаркивающие, линкосы, доктор Момы, солодки, пертусины, мукалтины. Если совсем мокрота плохо образуется, можно тогда использовать такие содовые таблетки с термопсисом, таблетки от кашля обычные. 4 таблетки в небольшом объеме теплой воды растворили, выпили. Тогда у вас пойдет еще и выработка мокроты. Ну, хватит принимать бездумно этот Бутамират. И, дорогие провизоры, фармацевты, я вам не советую их предлагать людям, которые приходят и говорят: у меня сухой кашель. Сухой кашель бывает очень редко. В основном кашель с трудно отделяемой мокротой. Трудно, как непродуктивный идет. Люди обозначают это сухой кашель. В таких случаях, если уж прямо не хотят, нет, надо, чтобы написано было сухой кашель. Гербион с подорожником, на нем написано от сухого кашля. Пожалуйста.
Ну, его, если выпить и при влажном кашле, ничего страшного не будет. Надеюсь, была вам полезна.